अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, учение ислама, ниспосланное посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дает нам наставление в каждом жизненном аспекте. Если бы каждый из нас поступал согласно учениям ислама, было бы создано прекрасное общество. Сегодня весь немусульманский мир обвиняет мусульман в совершении недобрых деяний. Если бы мусульмане поступали согласно учению ислама, то они представили бы им этот пример в качестве образца. Однако очень жаль, что мусульмане читают повеления Всевышнего Аллаха, относятся к ним с уважением, но не поступают согласно ним. В Священном Коране есть много повелений, но Всевышний Аллах объединил все эти повеления в одном аяте. Воистину, есть для вас в посланнике Аллаха прекрасный пример. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, как в семейной, так и в общественной жизни, поступал согласно учениям ислама. Мы сможем обрести истинный успех в своей жизни, если в каждом деле будем следовать примеру посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Иногда человек показывает хороший пример в совершении больших дел, но при этом он показывает плохой пример в мелких делах, словно он не придает им никакой важности. Однако посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращал самое пристальное внимание на мелочи.
В этой связи он дал свое наставление и показал пример. Если мы хотим спокойной жизни и милости Всевышнего Аллаха, мы должны усвоить эти наставления ради своей спокойной жизни. Мы должны усвоить все наставления, данные нам, нашим Господином и Повелителем, мир и благословение Аллаха да пребывает с Ним. Кроме этого, эти наставления растолковал и показал на своем примере его истинный слуга Хазрат Обетованный Мессия и Махди, мир ему. Сегодня я обращу ваше внимание на обязанности мужчин. Мужчина в доме является главой семейства. Кроме этого, на его плечи ложится ответственность мужа, отца и воспитателя своих детей. Если он поймет свою ответственность, то это станет причиной создания в обществе мира, братства и любви. Эти качества воспитают их детей, и следующее поколение становится теми, кто распространяет мир и выполняет свои обязанности по отношению к людям. Благодаря этому в обществе воцарится мир. Сегодня возникает множество семейных проблем. Мужчина считает себя главой семьи и думает, что он имеет право на все. Он не уважает свою жену, не соблюдает права своих детей, и таким образом его главенство остается лишь на словах. Я получаю жалобы из Пакистана и Индии. Некоторые мужчины бьют своих жен так сильно, что на их телах остаются следы побоев. Они также очень плохо относятся к своим детям. Какая польза от вашего обета верности обетованному Мессии мир ему, если вы живете подобно невежественным мусульманам? Вы поступаете со своими детьми так, как поступают невежественные мусульмане. Тогда как в своем обете верности вы давали обещание изменить свое прежнее состояние. Если мужчина выполняет свои обязанности по отношению к Богу и своей семье, то не может даже возникнуть вопроса о совершении им жестокости. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обращал пристальное внимание установлению исповедования единобожия в своей семье. Он давал понять членам своей семьи о том, что они должны поступать согласно единобожию. Однако делал он это с любовью и мягкостью, а не жестокостью. На посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, лежала обязанность исправления всего мира. Однако, несмотря на это, он успешно выполнял обязанности главы своей семьи. Все это он делал с любовью. Он дал понять своей семье, что установление единобожия и поклонение Всевышнему Аллаху является их главной целью. Хазрат Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: он бодрствовал ночами, совершая молитву тахаджуд. Он будил нас за некоторое время до молитвы фаджр, брызгая водой на наши лица.
Он говорил: तौहीद के क़याम совершайте дополнительные молитвы и выполняйте свои обязанности перед Всевышним Аллахом. लेकिन ये काम भी प्यार और मोहब्बत से करवाया, डंडे के जोर पर नहीं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो घर के सरबराह होने और दुनिया की इस्लाह और शरीयत के क़याम की तमाम तर मसरूफियात होने के बावजूद अपने घर वालों के हक अदा किए और प्यार और नरमी और मोहब्बत से ये हक अदा किए। घर का सरबराह होने की का हक इस तरह अदा किया कि पहले ये एहसास दिलवाया कि तुम्हारी जिम्मेदारी Затем Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала: сколько бы времени और चुनाचे он не находился дома, он всегда помогал нам в домашних делах. रात को नफल के लिए उठते थे, А когда призывали на молитву, он уходил в мечеть. नमाज से कुछ पहले हमें पानी के छींटा मारते Одним словом, мы должны усвоить этот пример посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. अदा करो। Мы не должны быть жестокими по отношению к своей семье. Затем Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, рассказывая о том, как он помогал своей семье, сказала: он сам зашивал свою одежду, чинил свою обувь и латал бурдюк для воды. करने वाले थे, उनमें भी आप उनका हाथ Одним словом, вы должны следовать этому примеру. रज़ाशाही फरमाती हैं। Все мужчины должны проверить себя, следуют ли они этому примеру. और खिदमत में बस Они должны задать себе вопрос, यहाँ तक कि согласуется ли их пример с его образцом или нет. तशरीफ ले जाते हैं। बस ये है वो उसवा Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует, что посланник Аллаха, ना के мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, जुल्म के मुतरादिफ обращаясь к своим сподвижникам, сказал: हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा совершенной верой среди верующих обладает тот, बयान करते हुए кто имеет высокую нравственность. Наивысшей нравственностью обладает тот, кто хорошо относится к своей семье. अपने कपड़े भी खुद सी लेते थे, जूते टांक लिया करते थे, घर का डोल वगैरह मरम्मत कर लेते थे। बस इन नमूनों को सामने रखते हुए बहुत से खामदों को अपना मुहासबा करना चाहिए और इस पर तवज्जो देनी चाहिए कि क्या ये उनके घरों में सलूक हैं, ये रवैये हैं। अपने सहाबा को खामद के फ़राइज़ और उसके रवैये के मयार के बारे में एक मौके पर फरमाया, जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि मोमिनों में से कामिलुल ईमान वो है जिसके Одним словом, те, кто не относится хорошо к членам своей семьи, से बेहतरीन वो है должны задуматься об этом, जो अपनी औरतों के लिए поскольку посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: это не только высокая нравственность, बीवियों से अच्छा это признак высочайшей веры. जायज़ा लेना चाहिए कि अच्छे अखलाक और बीवियों से अच्छे सलूक का मुजाहिरा सिर्फ ज़ाहिरी अच्छा Обетованный Мессия мир ему относительно соблюдения прав и хорошего отношения к членам своей семьи сказал: необходимо относиться с терпением ко всем дурным нравам женщин, кроме разврата. और बीवियों से उसने सलूक का जिक्र Он также сказал: мне очень стыдно за мужчин, воюющих с женщинами. खुल्कियाँ और तलखियाँ औरतों की बर्दाश्त Всевышний Аллах создал нас мужчинами, फरमाया हमें и поистине для нас это является завершенной милостью. मर्द होकर औरत से जंग Мы сможем выразить благодарность Богу только тогда, когда станем относиться к женщинам с добротой и нежностью. इसका शुक्र ये है कि हम औरतों से लुत्फ और नरमी Однажды было упомянуто о дурном характере и брани одного друга. एक दफ़ा Было сказано, что он жестоко относился к своей супруге. वानी का जिक्र हुआ। Услышав об этом, обетованный Мессия мир ему очень огорчился и сказал: इस्लाम इस बात से
Члены нашей общины не должны быть такими. बहुत कबीदा खातिर हुए फरमाया Обетованный Мессия мир ему в течение длительного времени говорил об отношении к женщинам. फिर В конце своего разговора он сказал: «Что касается меня, то однажды я повысил голос на свою жену, после чего я почувствовал, что ей стало больно от этого. मुआशरत निस्वां के Хотя я не говорил таких строгих слов, которые могли бы причинить ей боль. कि मेरा ये हाल है कि एक После этого я в течение длительного времени просил прощения у Всевышнего Аллаха и со смирением совершал дополнительные молитвы. कि वो बांग ए बुलंद दिल के रंज Кроме этого, я подавал милостыню. ऊंची आवाज में बोल रहे थे और ख्याल किया Повышение голоса на супругу было результатом совершения какого-то скрытого и недозволенного Богом греха. आजार दुरुस्त कलमा नहीं निकाला था इसके अलावा Одним словом, таковым был его пример. कलमा मुंह से नहीं निकाला था Он очень сильно огорчался, когда узнавал, что кто-то поступал жестоко со своей женой. बहुत इस्तिग़फ़ार करता रहा Он запрещал ссориться по мелочам и поднимать руку на своих жен. नफलें पड़ी Он предупреждал, чтобы такие мужчины поступали осторожно. ज़ौजा पर किसी पिनहानी मासियत इलाही का नतीजा है Некоторые мужчины не только поднимают руку, но бьют так сильно, что на телах их жен остаются раны. ये है नमूना Такие мужчины должны страшиться наказания. Согласно словам посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, आपने вера таких людей далека от совершенства. और ये नसीहत Они должны задуматься о своей вере. लोग जो अपनी बीवियों से Хазрат, обетованный Мессия мир ему, следуя словам посланника Аллаха, झगड़ते हैं мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, беспокоился о вере таких людей. सोच करनी चाहिए Он считал, что такие люди могут споткнуться во многом. जैसा कि मैंने कहा कि जख्मी भी कर देते हैं Как я уже говорил, तो बहुत ही многие люди принимают такие вещи за мелочь. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Но это не мелочь. Иногда семейные ссоры доходят до полиции, и таким образом они позорят общину. В итоге эти люди получают мирское наказание и вызывают гнев Всевышнего Аллаха. की वजह से हजरत मसीह अलैहिस्सलाम को भी फिक्र हुई कि जिसके ईमान के वो आला मेयार नहीं है Некоторые мужчины говорят, что они поступают строго по причине того, что их жены имеют пороки и недостатки. कि ये बज़ाहिर छोटी नजर आने वाली बातें हैं ये छोटी नहीं है Этим мужчинам сначала надо посмотреть на себя. तो पुलिस तक मामले चले जाते हैं Они должны задать себе вопрос, поступают ли они сами согласно учению своей религии или нет. और अल्लाह ताला की नाराजगी मोल लेते हैं बाज मर्द कह देते हैं Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал об этом. फलां बुराई है Как женщина может стать добродетельной, если ее муж не является добродетельным? मर्दों को पहले Да, если муж станет добродетельным, то его жена также будет добродетельной. Наставлять женщину следует не посредством слов, а посредством собственных поступков. कि मर्द अगर Это будет оказывать влияние. Ни на кого не оказывает влияние только слова, не говоря уже о собственной жене. तभी वो Если муж имеет какие-то недостатки, то его жена станет постоянным свидетелем его недостатков. बने तो औरत भी सालिया बन Каким образом жена будет слушаться мужа, который сам не боится Всевышнего Аллаха? ना देनी चाहिए Проповеди таких мужей и богословов не имеют влияния. सिर्फ बातों की नसीहत है ना करो Таким образом, влияние окажут только практические деяния. बल्कि अपने अमल से साबित Если муж встает по ночам и возносит мольбы, рыдая, его жена будет наблюдать за ним в течение 1-2 дней, и в один из дней она обязательно попадет под его влияние. फरमाया कि उसका असर होता है Женщина обладает очень хорошим качеством оказываться под влиянием своего мужа. कोई नहीं मानता По этой причине, если муж принимает христианство, कोई то его жена тоже принимает христианство вместе с ним. हर वक्त की उस पर गवाह है Практические деяния мужа оказывают сильное влияние на его жену. तो उस औरत उससे कैसे डरे Ни одно медресе не может оказать такого сильного влияния на женщину. करता है ना Влияние братьев, сестер и родственников жены ना असर करता ничего не значит по сравнению с влиянием ее мужа. है जब खामद रात को उठ उठ कर दुआ करता है रोता है तो
तो औरत एक दो दिन तक देखेगी, आखिर एक दिन उसे भी ख्याल आवेगा और ज़रूर मुतासर होगी। Поскольку женщина больше всего оказывается под влиянием своего мужа. उनकी दुरुस्ती के वास्ते कोई मदरसा भी किफ़ायत नहीं कर सकता, किसी स्कूल की ज़रूरत नहीं, किसी इदारे की ज़रूरत नहीं औरतों को दुरुस्त करने के लिए, जितना खामद का अमली नमूना किफ़ायत करता है। अगर इसलाह करनी है तो खामद अपनी इसलाह कर लें, अपने अमली नमूने दिखाएं, उनकी इसलाह हो जाएगी। Далее обетованный Мессия мир ему сказал: फरमाते हैं खुदा ने मर्द औरत Всевышний दोनों का Аллах एक создал वजूद женщину и बनाया है। мужчину из одной души. ये मर्दों का जुल्म है कि वो Жестокостью औरतों мужчин पर ऐसा मौका является देते हैं предоставление कि वो उनका женщинам नक्स पकड़ें। возможности уличить их в उनको चाहिए недостатках. कि औरतों Они को не हर ऐसा должны मौका давать मिले женщинам कि возможность वो ये говорить о कह том, सकें कि что они फलां बात погружены в गलत है। какие-то недостатки. कभी ऐसा मौका नहीं Мужчины मिलता должны कि быть एक औरत чистыми ये до कहे такой कि तू степени, फलां чтобы बच्चा их है, жены не могли तू найти ये в बच्चा них नहीं कर सकता। недостатки बल्कि и औरतें फरमाते утомлялись हैं в कि их इतना поисках. होना चाहिए इंसान को В такой ситуации они पाक-साफ, обратятся к религии औरतें и станут अगर понимать ее. ठोकरें मार मार कर थक जावे और किसी बदी का उसे पता ही По моим पता भी नहीं наблюдениям, लगे, здесь, в западных तो странах, उस वक्त उसको दीनदारी का женщины एहसास намного होता है религиознее और वो दीन мужчин. को समझती है। जब ऐसी सूरत हो И иногда они жалуются तलाश на करने के то, что बावजूद их мужья не обращают उन्हें внимания на पूरी सूरत राय религию. नजर ना आए, तब फिर औरत अगर दीनदार नहीं भी Однако है обетованный तो Мессия दीन мир की ему तरफ желал видеть मुतवज्जो ज़्यादा мужчин होगी। такими, о чем не говорил выше. Многие женщины жалуются, यहाँ तो что их नजर мужья है कि проявляют औरतें лень в совершении намаза. ज़्यादा दीनदार Они не इबादत और अच्छी совершают कहते намаз होते даже हुए भी дома, अपनी शिकायत करती не हैं говоря уже о совершении कि намаза в ये तो दिल भी мечети. हमारे खामन की। Они имеют очень слабые религиозные दूसरी तरफ знания. तो ये तवक्कुआत हैं Также они очень слабы в уплате हज़रत своих इस्लाम की финансовых नबूवतों взносов. से जो आपकी बैत में आए। Они тратят свое время на और इसलिए तो हम бесполезные देखते हैं телепередачи. कि बहुत से मर्द Также они не уделяют времени जैसे मैंने воспитанию कहा детей. कि जिनकी शिकायतें औरतें लिख Их कर главенство определяется कि नमाज только नहीं रुганью सीखी, своих жен и детей. बाजमात नमाज तो लहदा रही Женщины मगर नमाज учат नहीं पढ़ी। мужчин вместо того, чтобы мужчины учили यही их, वजह и मर्दों они में कमजोर है। воспитывают их. चंदों में Мужчины являются काम करते причиной हैं, нехорошего воспитания в семье. टीवी पर लव Они не और обращают गलत внимания на खबरें देखने की воспитание своих मर्दों की детей. शिकायत है। Либо они поступают औरतों слишком की строго. तरबियत में Иногда дети बेदर्दी пишут мне о том, की что их शिकायत मर्दों के отец बारे में है। относится жестоко к ним или और к अगर их कभी घर का матери. सरबराह बनने की कोशिश करेंगे भी Одним словом, если мужчины хотят, दुआ чтобы в पढ़ने их की कोशिश семьях करेंगे царил мир तो и их सिवाय дети कान стали मार मार के अलावा религиозными, कुछ नहीं होता। они должны исправить свое состояние. औरतें मर्दों से सीखने के बजाय बहुत से घरों में Обращаясь к мужчинам, обетованный Мессия мир ему сказал: औरतें मर्दों को सिखा रही мужчина – имам своего дома. हैं या उनको Если दूसरी он तालीम देती совершает हैं порочные деяния, ताकि то बच्चे можно ли надеяться बिगड़ на जाएं। то, что его порок не जिन घरों окажет में भी влияния на его домочадцев? बच्चे अदम तरबियत का शिकार हैं वहाँ अमूमन वजह Мужчина должен использовать औरतों свои से силы и बेतवज्जो способности уместно या बीवी и और बच्चों тогда, की वजह когда это дозволено. कई बच्चे भी Например, बदतमीजी की शिकायत рассмотрим करते силу гнева. कि हमारे बाप Когда ऐसे она करते проявляется और сверх नाराज меры, है हमसे। она становится предзнаменованием безумия. घरों को Между कमजोर гневом и बनाना है। безумием очень маленькая разница. अगर अगली नस्लों की तरबियत करनी है Сильно гневающийся человек तो лишается उनको दीन से दूर источника छिड़ाना है। мудрости. Даже при общении с मर्दों को каким-то अपनी औरतों врагом को не следует तरबियत говорить в करो состоянии तो гнева. जवानी होगी। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम मर्दों को तवज्जो दिलाते हुए मज़ीद फरमाते हैं कि मर्द अपने घर का इमाम होता है बस अगर वही बद असर कायम करता है Одним словом, это и является критерием нравственности в глазах обетованного Мессии мир ему. Мужчина не должен говорить в состоянии гнева, как в своем доме, так и разговаривая со своими противниками, बढ़ता चला जाएगा। поскольку гнев приводит к безумию. फरमाया कि मर्द को Даже चाहिए если верующий не согласен со своим противником, बरमहर из его уст не должны исходить грязные и гневные слова. मसलन एक कुव्वत गज़बी है गुस्से की गुस्सा है जब इत्तदाल से ज़्यादा हो तो जुनून का पेशखिमा होती है। गुस्सा एक फितरत में है इंसान के होता है लेकिन जब हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर वो जुनून या पागलपने का पेशखिमा बन जाती है। फरमाया कि जुनून में और इसमें बहुत थोड़ा फ़र्क है। जो आदमी शदीदुल गज़ब होता है
उससे हिकमत का चश्मा छीन लिया जाता है, बल्कि अगर कोई मुखालिफ हो Как я уже говорил, उससे भी मगलूब женщины из Индии и Пакистана пишут мне о том, घरों की что их мужья обращаются с ними жестоко. На это должны обратить внимание вспомогательные организации и Назарат Исляху Иршад. Остальные общины в мире также должны составить план относительно решения этой проблемы. Планы по проповедованию не принесут пользы, если в семьях отсутствует покой. उससे भी गजबनाक होकर О психологии женщин в связи с наблюдением за поступками своего мужей обетованный Мессия мир ему сказал: женщина очень внимательно наблюдает за всеми качествами и действиями своего мужа. अल्फाज नहीं निकलने चाहिए। Она знает, какими качествами и какой степенью богобоязненности он обладает, поскольку она имеет такие возможности, которые никто, кроме нее, не имеет. लिखती हैं Например, она может проверить такие его качества, как щедрость, снисходительность и терпение. शाद और जैली तंजीमों को Поэтому женщина была названа домашним вором, बाकी दुनिया में भी поскольку она втайне ворует нравственность мужа. ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए Она делает это до тех пор, пока сама не обретет совершенной нравственности. और दीनी मसाइल सीख रहे हैं, लेकिन घरों में बेचैनियां हैं। Рассказывается, как некий человек принял христианство, и вместе с ним христианство приняла его жена. नफ्सियात После этого она заимела привычку пить вино, затем она сняла хиджаб и стала встречаться с чужими мужчинами. इस्लाम फरमाते हैं कि मर्द की तमाम Спустя некоторое время ее муж вновь принял ислам, и он повелел своей жене принять ислам. में फलां Однако она сказала, что теперь ей очень трудно возвратиться в ислам, поскольку она привыкла к свободе и питью вина. Она призналась в том, что не может бросить эти привычки. वो किसी दूसरे को नहीं मिल सकता। Когда мужчина покидает ислам и принимает христианство, это крайность. औरत को फरमाया कि इसी Однако есть такие мужчины, которые не покидают ислам, क्योंकि ये अंदर но совершают грехи под предлогом так называемой свободы. हत्ता के एक Как я уже говорил, हासिल कर ले женщины поступают согласно примеру своего мужа. इसका जिक्र है И затем, когда мужчины видят, что их жены ушли далеко в совершении греха, они желают вернуть их обратно, но они отказываются это делать. आप वगैरह अव्वल शुरू की Затем мужчины начинают ругать и бить их, и дело доходит до полиции. की बीवी खावन ने Организации по защите прав детей и женщин कुछ अर्से बाद также начинают вмешиваться в этот процесс, इस्लाम को छोड़ दिया। и в итоге разрушаются семьи и портятся дети. बीवी को भी कहा कि अब तू भी मेरे साथ मुसलमान हो जा वापस। उसने कहा अब मेरा मुसलमान होना मुश्किल है। Одним словом, мужчины должны понять свои религиозные обязанности, прежде чем их семьи разрушатся. ये नहीं छूट सकते। ये तो Относительно прав женщин и отношения к ним, обетованный Мессия мир ему сказал: कि मर्द इस्लाम ни одна религия в мире не смогла сохранить права женщин так, как это сделал ислам. लेकिन बहुत से मर्द ऐसे भी होते हैं कि इस्लाम को तो नहीं छोड़ते। Обетованный Мессия мир ему сказал: и для них женщин есть право, подобно тому, что у мужчин есть право на них. लेकिन Некоторые мужчины считают, что женщина должна быть словно тапочки и заставляют их заниматься самой черной работой. Они бранят их и относятся к ним с презрением. या मर्द के कहने Относительно повеления женщинам прикрывать свои лица, они заставляют их делать это так, будто закапывают их заживо. मर्दों को ख्याल आता है Не следует проявлять жестокость по отношению к женщинам. Ислам – это религия золотой середины. उस आज़ादी से С другой стороны, женщины под предлогом так называемой свободы не должны оставлять хиджаб. मार धाड़ भी यहाँ होती है। यहाँ Некоторые женщины под предлогом так называемой свободы абсолютно оставляют хиджаб. Они должны прикрывать свои лица и другие части тела, прикрывать которые необходимо из чувства стыда. और बच्चों के हकूक В этом и заключается повеление Всевышнего Аллаха. और फिर घर भी टूटते हैं और बच्चे भी बर्बाद होते हैं। बस इससे पहले कि घर टूटें और बच्चे बर्बाद हों, ऐसे मर्दों को अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। О том, как следует относиться к своим супругам, обетованный Мессия мир ему сказал: दीन डालता है
Супругу следует относиться к своим супругам так же, как относятся друг к другу истинные и преданные друзья. Супруга является первым свидетелем человека относительно его высокой нравственности и его связи с Богом. Как они могут быть в мире с Богом, если они не могут относиться с добротой к своим супругам? Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Лучший среди вас тот, кто лучше всех относится к своей семье». Так что мужчины должны понять свои отцовские обязанности. Они не должны думать, что обязанность воспитания детей лежит только на женщинах. Без сомнения, воспитание матери имеет сильное влияние на поступки детей, поскольку в этом возрасте ребенок постоянно находится возле матери. Однако это не значит, что мужчина освободился от воспитания. Отцы тоже должны сыграть свою роль в воспитании. После достижения ребенком 8 лет, его воспитанием должен заняться отец. Иначе есть опасность того, что он испортится в этом западном обществе. Здесь действует то же правило, которое было приведено относительно воспитания женщины. Вначале отцы должны показать свой хороший пример. Там, где следует проявить уважение к своему ребенку, они должны делать это. Также они должны следить за тем, чтобы их дети не попали под дурное влияние общества. Если отец относится хорошо к своему ребенку, его ребенок чувствует себя в безопасности. Многие дети жалуются на поведение своих отцов. По причине их плохого поведения, дети чувствуют себя неуверенно и скрытно, после чего они начинают лгать. Когда отцам предлагали подружиться со своими детьми, то в итоге было видно, что эти недостатки их детей были удалены. Отцы должны проводить время на улице вместе с детьми, чтобы уберечь их от дурного влияния общества. Вместе с воспитанием своих детей, обязанностью отцов также является возносить за них мольбы. Это очень важно. Также они должны приложить усилия для того, чтобы их дети получили религиозное воспитание. Они должны приложить для этого все свои силы, а результат оставить на Всевышнего Аллаха. О том, как молиться за своих детей и как воспитывать их, обетованный Мессия мир ему сказал: «Истинное наставление и воспитание является деянием Всевышнего Бога. Упорствовать на своем воспитании и запрещать по мелочам, то есть каждый раз удерживать ребенка, все равно, что быть хозяином наставления и воспитывать своих детей согласно своей воле. Все это является одним из тайных видов многобожия. Нашей общине следует остерегаться этого». Он строго предупреждал об этом и в письменном виде велел увольнять из нашего медресе учителей, которые привыкли бить детей и не избавлялись от этой дурной привычки. Он говорил, что мы молимся за своих детей и не стремимся проявлять чрезмерную строгость в правилах их воспитания и обучения, в остальном уповая на Всевышнего Аллаха. Ведь если в ком-то заложены зачатки счастья, то они обязательно со временем взойдут. Нам следует помнить слова обетованного Мессии мир ему о том, что нам следует молиться за своих детей. Уровень наших молитв должен быть очень высоким. Мы не должны считать это чем-то незначительным. Нам придется много потрудиться, чтобы выйти на такой уровень. Отцы должны уделить этому особое внимание. О том, каким образом отцы должны воспитывать своих детей, обетованный Мессия мир ему сказал: «Некоторые люди думают, что они должны оставить что-то своим детям. Однако я удивляюсь, что они желают оставить им богатство и не думают о том, что их дети должны стать праведными и непорочными. Однако у них не возникает даже мысли об этом. Иногда такие люди копят имущество для своих детей, не заботясь об их воспитании. Затем в течение своей жизни они начинают жаловаться на них. Они оказываются в трудном положении по причине плохих поступков своих детей.
तहफ़्फ़ुज़ का भी ऐसा Только मसला Богу известно, с какими трудностями они скопили это богатство. बच्चों के रवैयों से Однако их дети тратят все это богатство в пороках и пьянстве. उनमें झिझक पैदा हो गई И таким образом их дети становятся наследниками дерзости и разврата. या गलत बयानी ज़्यादा करने लग गए और जब बापों को कहा जाए कि बच्चों के ज़्यादा करीब हों Испытание детьми является большим испытанием. ताल्लुक़ पैदा करें Если дети праведны, человеку не о чем беспокоиться. में आया है फिर इसके Всевышний Аллах изрекает, बच्चे की जो कमज़ोरियाँ हैं Он покровительствует праведникам. बस Если ребенок плохой, он потратит बाहर के माहौल все ваши богатства и станет бедным, एहसास दिलाने даже если вы оставите ему сотни тысяч рупий. के साथ बाहर गुजारें Он все равно подвергнется बापों की इज्जत тем испытаниям и мучениям, которые были для него необходимыми. Человек, который приводит свое мнение в соответствии с мнением Бога, будет удовлетворен своими детьми. Это произойдет в том случае, если он станет прилагать усилия для их воспитания и будет возносить за них мольбы. तरबियत की तरफ В этом случае Всевышний Аллах станет их покровителем. तरबियत के असल फल तो अल्लाह ताला के फजल से लगते हैं लेकिन जो अपनी कोशिश है वो इंसान को ज़रूर करनी चाहिए तरबियत के तरीक़ और बच्चों के लिए दुआओं की तरफ तवज्जो दिलाते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फरमाया कि हदायत और तरबियत हकीकी खुदा का फ़ेल है हकीकी तरबियत जो है अल्लाह ताला का काम है सख्त पीछा करना और एक अमर पर इसरार को हद से गुजार देना यानी बात बात पर बच्चों को रोकना और टोकना ये जाहिर करता है कि गोया हम ही हिदायत के मालिक हैं और हम इसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक एक राह पर ले आएंगे ये एक किस्म का शिरक खफ़ी है इससे हमारी जमात को परहेज़ करना चाहिए फरमाया अपने बारे में कि हम तो अपने बच्चों के लिए दुआ करते हैं और सरसरी तौर पर कवायद और आदाब तालीम की पाबंदी कराते हैं तालीम हमारी क्या है इसके आदाब क्या हैं क्या कवायद हैं इसकी पाबंदी इधर तवज्जो दिलाते रहें बस इससे ज़्यादा नहीं और फिर अपना पूरा भरोसा अल्लाह ताला पर रखते हैं Далее обетованный Мессия мир ему сказал, होगा वक्त पर सरसब्ज हो जाएगा одно из изречений Хазрата Дауда, мир ему, гласит: «Я был ребенком, затем стал пожилым, однако я не видел ни одного Божьего человека в униженном состоянии. Я не видел, чтобы его потомки просили у кого-то кусок хлеба». कोई मयार भी बहुत बुलंद है Следовательно, Всевышний Аллах проявляет заботу о многих потомках богобоязненного человека. कि ये मयार हासिल करने के लिए हमें तो बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है ये कोई Одним словом, вы должны стать благодетельными. बापों को तवज्जो देनी चाहिए Вы должны стать примером добродетели и богобоязненности для своего потомства. Постарайтесь, чтобы ваше потомство стало богобоязненным и религиозным. बारे में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम बड़ी तफसील से एक जगह बयान फरमाते हैं कि बाज़ लोगों का ये Вам следует возносить мольбы об этом. के लिए कुछ माल छोड़ना चाहिए Вы должны стремиться к этому так же, कि माल छोड़ как вы стремитесь собирать материальные богатства. नहीं आता Совершайте такие деяния, कि औलाद которые будут прекрасным примером для вашего потомства. बदकार और बदना В первую очередь, вы должны улучшать свое духовное состояние. आता फरमाया कि मगर ये वहम भी नहीं आता और ना उस Если вы станете богобоязненными и добродетельными, ऐसे लोग и Бог будет вами доволен, करते हैं будьте уверены в том, что Бог хорошо отнесется к вашему потомству. जिंदगी ही में औलाद के हाथों से नाला होते हैं और इसकी बदअतवारियों से मुश्किलात में पड़ जाते हैं और वो माल जो उन्होंने खुदा जाने किन किन हीलों और तरीक़ों से जमा किया था आखिर बदकारी और शराबखोरी में सर्फ होता है और वो औलाद ऐसे माँ बाप के लिए शरारत और बदमाशी की वारिस होती है फरमाया कि औलाद का इब्तिला भी बहुत बड़ा इब्तिला है अगर औलाद साले हो तो फिर किस बात की परवाह हो सकती है खुदा ताला खुद फरमाता है कि वाह
वाह हुआ यतवल्ल सालिहीन, यानी अल्लाह ताला अपने सालिहीन का मुतवल्ली और मुतकफ़िल होता है। अगर बदबख्त है Одним अल्लाह ताला словом, उसके लिए छोड़ जाए, ислам повелевает отцам прилагать усилия для воспитания своих детей. तलाश हो जाएगी Также और следует वो साए молиться за मुलाकात них. में पड़ेगी जो उसके लिए Точно अता так फरमा। же ислам повелевает детям, फरमाया став जिस किसी की взрослыми, राय को खुदा ताला की выполнять राय свои के मुआवजे से обязанности по मुतफिक करता отношению है, к своим родителям. वो औलाद की तरफ से मुतमईन В हो этом и जाता है заключается цепь और वो родственной इसी связи. तरह पर है कि इसकी सलाहियत के लिए Когда कोशिश करे звенья этой और цепи दुआएं करे। соединятся, будет создано мирное इस общество. सूरत में खुद अल्लाह ताला उसका В तकफ़ुल этом и करेगा, заключается обязанность детей. उसका Каждый верующий должен знать, насколько это важно. कफ़ील हो जाएगा। Относительно ребенка, который стал взрослым, повествует Хазрат Абдулла бин Умар, да सलाहियत будет उसकी доволен им Аллах. यानी उसकी तरबियत की तरफ तवज्जो दे बहुत ज़्यादा। Один человек फरमाया пришел कि к हज़रत दाऊद का एक посланнику बाल है Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и जवान है, сказал: अब बूढ़ा हो गया। «Разрешите мне принять मैंने участие в उसे कभी джихаде». ऐसी हालत में नहीं देखा Посланник Аллаха, कि мир и सिरे से बीमार благословение हो Аллаха да пребывает с और ним, ना इसकी спросил: औलाद को टुकड़े मांगते देखा। «Живы ли твои родители?» अल्लाह ताला तो कई Он कुछ तक ответил: «Да». रियायत रखता है। Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да नेक बनो пребывает с ним, और अपनी сказал: औलाद के लिए «Служи своим родителям, एक это и उम्दा будет नमूना твоим तकवा джихадом». का हो जाओ। बात वही है कि औलाद के हक अदा करने के लिए Из этого хадиса можно узнать о том, भी насколько важно заботиться о своих родителях. उसके मुताबिक ढालना होगा जो Также इस्लाम посланник Аллаха, जिसकी мир и तालीम благословение Аллаха да пребывает с ним, और तभी говорил о том, что कोई следует ऐसी है хорошо относиться वो к सही रास्ते друзьям पर चलने своего वाली отца. होगी और वालिदैन के लिए आंखों की ठंडक का बायस बनेगी। आप फरमाते हैं खुद नेक बनो और अपनी औलाद के लिए एक उम्दा नमूना नेकी और तकवा का हो जाओ और उसको मुत्तकी और दीनदार बनाने के लिए सही और दुआ करो। जिस कदर कोशिश Еще в इसके одном लिए месте माल जमा करे посланник उतना Аллаха, हो, мир и благословение इसी कदर Аллаха да कोशिश इसको пребывает न с ним, करो। сказал: फरमाया कि बस वो करो «Самым जो наилучшим благим деянием औलाद के लिए человека बेहतरीन является नमूना хорошее और सबक отношение к другу его отца, जिसके लिए ज़रूरी है в то время, когда его वो отец सबसे уже अव्वल умер». खुद अपनी इस्लाह करो। अगर तुम आला दर्जे के मुत्तकी और परहेजगार बन जाओगे और खुदा ताला को राज़ी कर लोगे तो यकीन किया जाता है कि अल्लाह ताला तुम्हारी औलाद के साथ भी अच्छा मामला करेगा। जहाँ इस्लाम बाप को ये कहता है कि अपने बच्चों की तरबियत की तरफ तवज्जो दो, Эту тему подробно उनके लिए раскрывает दुआएं следующий करो, хадис. वहाँ बच्चों को भी हुक्म Хазрат आता है Абу Саид Ас-Сияви, да будет доволен им तुम्हारे भी Аллах, फ़र्ज है повествует: जो мы बुढ़ापा हो जाए находились возле посланника तुम्हारे Аллаха, भी мир и благословение माँ बाप को Аллаха да हुक्म है пребывает с ним, когда к нему приехал человек из उनको तुम्हें अदा племени करना है। Бану Сальма. ये Он रिश्तों के सिर спросил: की कड़ियाँ ही «О हैं посланник Аллаха, जो एक दूसरे से могу जुड़ ли я जाते हैं совершить благое деяние और за मुआशरे своих कायम होते हैं। родителей после их смерти?» माँ बाप के हक अदा Посланник करना वाकई Аллаха, बड़ी мир и जिम्मेदारी है благословение Аллаха да пребывает с और ним, इसकी कितनी сказал: अहमियत है «Почему इस बात нет? का इदराक Молись за हम लोगों них, को होना проси за चाहिए। них прощения, एक लड़का जिस выполняй их औलाद को обещания, хорошо относись к их родственникам, как они इस तरह относились मोहब्बत का к हक ним अदा при करना жизни. इस Также बात को оказывай समझते हुए честь их друзьям». हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया जब एक शख्स अब्दुल्ला बिन अमर अब्दुल्ला बिन अमर से रवायत है कि एक शख्स ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की कि मैं जिहाद पर जाना चाहता हूँ। फरमाया क्या तेरे माँ बाप ज़िंदा हैं? उसने कहा हाँ ज़िंदा है। तो आपने फरमाया कि इन दोनों की खिदमत करो, यही तुम्हारा जिहाद है। बस वालिदैन की खिदमत की अहमियत का इससे अंदाज़ा हो सकता है। फिर यही नहीं बल्कि आपस में मोहब्बत और प्यार को फैलाने के लिए वालिद के दोस्तों से भी हुस्न सलूक का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। चुनांचे एक मौके पर आपने फरमाया कि इंसान की बेहतरीन नेकी ये है कि अपने वालिद के दोस्तों के साथ Еще в одном हुस्न месте सलूक करे, посланник Аллаха, जबकि उसका мир и वालिद благословение Аллаха да пребывает с ним, और сказал: इस बात को मज़ीद खोलकर «Тот, кто желает एक прожить मौके पर долгую हज़रत жизнь सल्लल्लाहु अलैहि и वसल्लम ने फरमाया, обильного богатства, должен хорошо दूसरे относиться रवायत к में भी своим जिक्र करता है родителям и родственникам».
हज़रत अबू उसैद सयादी कहते हैं Одним словом, и дети должны понимать свои обязанности. Они не должны капризничать. Когда они подрастут, на них тоже ляжет обязанность в отношении их родителей. Они должны выполнять эту свою обязанность. После бракосочетания их обязанности увеличатся. Они должны выполнять свои обязанности перед родителями, их женами с мудростью. Они должны разъяснить своим женам, какую важность имеют для них их отцы и матери. Они должны также сообщить своим женам о том, что они уважают и ценят их отцов и матерей. Если это произойдет, то не возникнет тех ссор, которые возникают сегодня. Иногда между сыном и отцом возникает ссора по причине религиозных убеждений. Некоторые из новообращенных мусульман Ахмади спрашивают, нужно ли им слушать своих родителей. Во время поездки в Баталу обетованный Мессия мир ему спросил шейха Абдурахмана Кадьяни состояние его отца, затем он дал ему наставление. Обетованный Мессия мир ему сказал, необходимо возносить мольбы за него. По возможности приложите все свои силы для того, чтобы оказать ему сочувствие. Проявите в отношении него в 1000 раз большую нравственность, чем прежде. Призывайте его к истинному исламу, показывая свой святой пример. Нравственный пример является таким чудом, с которым не могут сравниться все другие чудеса. Критерием истинного ислама является то, что человек, благодаря учению ислама, проявляет наивысшую нравственность. Он имеет отличие от других. Вполне возможно, что Всевышний Аллах посредством вас вложит в его сердце любовь к исламу. Ислам не запрещает служить родителям. Ислам также не запрещает мирские дела, не противоречащие ему. Родителей следует слушаться во всем, им следует служить от всей души. Одним словом, надо взять за правило всегда использовать мягкую речь в деле проповедования. И необходимо проявлять хорошую нравственность. Есть еще одно событие. Один человек задал обетованному Мессии мир ему следующий вопрос. «О, Хазрат, Всевышний Аллах обязывает нас подчиняться и служить родителям. Однако мои родители очень сильно возненавидели меня после того, как я принес вам свой обет верности. Они не хотят даже видеть моего лица. Когда я собирался прийти сюда и принести обет верности, они сказали, чтобы я не писал им письма, поскольку они не желают видеть моего лица. Как в такой ситуации я могу выполнять свои обязанности по отношению к своим родителям?» В этой связи обетованный Мессия мир ему сказал, там, где в Священном Коране говорится о послушании и служении родителям, там же Всевышний Аллах также изрекает, «Владыка вас лучше всех знает то, что в душах ваших. Если будете вы праведны, то воистину Он для всех, кто кается, всепрощающий». У сподвижников посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже возникла такая же проблема. У них тоже возникла ссора с родителями по причине религиозных убеждений. Со своей стороны, ты должен быть готовым всегда оказывать им служение и заботу, не теряя возможности проявить о них заботу, когда она тебе представится. Ты обретешь награду за свои намерения. Если тебе пришлось отдалиться от родителей лишь из-за религии и предпочтения
довольство Всевышнего Аллаха, то это только один из видов принуждения. Ты должен учитывать исправление. Намерение твое должно быть правильным. Ты должен постоянно молиться за них. Это не новая ситуация. В такой ситуации оказывался и пророк Ибрахим, мир ему. В любом случае, необходимо отдавать предпочтение праву Всевышнего Аллаха, поэтому и ты предпочти Всевышнего Аллаха. Что касается тебя, то мы должны всегда стремиться к соблюдению прав родителей. Ты должен молиться за них, твои намерения должны быть чисты. Сегодня тоже многие люди задают вопросы о том, как им относиться к своим родителям. Я думаю, что этого совета достаточно. Как бы то ни было, на мужчину возлагаются разные обязанности. Он должен стремиться выполнять свои обязанности. Ваши семьи должны проявить пример любви и мягкости. Мужчина является мужем, отцом и сыном, и поэтому он должен стремиться выполнить все эти обязанности. На мужчинах лежат и другие обязанности. Но эти три обязанности, которые я перечислил, считаются наиболее важными для создания мира в обществе. Если мир будет царить в этих трех состояниях, будет создано мирное общество. Нам нужно стремиться к этому. Пусть Всевышний Аллах одарит нас этой возможностью. कि वालिदैन के भी फ़राइज़ हैं, उनको हम कैसे अदा करें ऐसे हालात में, तो उनके लिए ये जवाब काफ़ी है। बहरहाल एक मर्द के मुख्तलिफ़ हैसियतों से जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, उन्हें उसे अदा करने की कोशिश करनी चाहिए। अपने घरों को एक ऐसा नमूना बनाना चाहिए जहाँ मोहब्बत और प्यार की फ़ज़ा हर वक्त कायम रहे। एक मर्द खामद भी है, बाप भी है, बेटा भी है। इस लिहाज से उसे अपनी जिम्मेदारियों को समझना चाहिए। और बहुत सारी हैसियतें और भी हैं मर्दों की, लेकिन ये तीन हैसियतें मैंने बयान की हैं ताकि घर की जो बुनियादी इकाई है, मुआशरे के अमन का ज़ामन तभी बना जा सकता है जब इस बुनियादी इकाई में अमन कायम हो और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हुस्न पैदा करने की कोशिश की जाए। अल्लाह ताला सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر